Як бути з підборами, чи носити їх взагалі? А якщо носити, то якої висоти вони мають бути? Про це запитаємо у нашого гостя, ортопеда-травматолога Олександра Гури. Він ще є вертебролог клініки медіком. Доброго, Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Олександр... Не вам це подобається взагалі, коли жінки на високих підборах? Звісно, Коли дивишся на жінку, на молоду, коли йде, цокає ножками, красиво, вона одразу становиться елегантною, привлекательною. З э, цим спорити ніхто не буде. Разве то, коли... Женщина переходит сразу с плоской обуви, с низкой на высокий каблук. Угу. Это может ей быть больно, неприятно. Она может ходить немножко некрасиво, но это, это, это временно, да. А потом это все привыкается, и, конечно, женщина выглядит обалденно. То есть да, да, нужно как-то поступово что, с низкой платформы ну, на высокую? Если женщина хочет этого, то, конечно, она должна привыкать и переходить с низкой обуви, с низкого каблука на высокий постепенно. Это uh -huh. будет и, э, ей легче переносить в плане того, что ножки будут меньше болеть, uh -huh. лучше себя будет чувствовать позвоночник. Вот, она будет лучше, красив красивее выглядеть, однозначно. Знаєте, от є підбори просто, от є така тонка шпилька, так, а є от підбори такі от грубі, так? Чим? Чим експерт з підборі? А чи є якась різниця? Як, якщо, якщо не за висотою, а за тією шириною. Так, да, от наприклад, буває я, так, я що Я думаю, шириною... жінку спросите, вона скаже, сама в якій обуві їй удобніше. А відповідно, чим обув удобніше, тим менше на сказывається негативне вплине дає на хребтуночникі, на стопи. Угу. Ну, однозначно, якщо це буде более плоская подошва без закруглений, то есть больше площадь опоры, естественно, mm -hmm. она будет удобнее в ходьбе. То есть, почекайте, если каблук высокий, но он толстый, ну, так это скажу, Более, это лучше, оптима более оптимальный вариант, чем, чем шпилька. То есть, например, там 8 см шпильки, або 10 см толстого каблука. Ну, сантиметрах, я сказать, в общем-то, относительно, конечно, чем больше размер, тем, скажем, больше допускается э высота шпильки, чтобы а, э, меньше щенка? меньше меньше было относительно, естественно, получается чем больше э, угол наклона стопы, тем больше идет нагрузка и на стопу. Правильно, в 35 на... размера зудят. Да, и 12 сантиметров, то это будет практически нога висеть ответственно. добро пар и акция влияет на наше здоровье, тобто на здоровье женщинок. <laughs> Крім, крім спини, є ще якісь. А мені здається, ну, ви можете мене поправити, але мені здається, що навпаки, в цьому мають бути плюси. Тому що коли жінка на підборах, в неї зразу осанка, спина розпрямилася, грудь колесом, вона йде, вона пливе. Положительно в этом є моральне настояння женщини, тому що коли ж на неї обращаються взгляди, вона відсутня э, вот -вот на, на висоті. она преображается, любое платье ей подходит. И она вы... Да, это, конечно, вот это моральное удовлетворение. Оно первый э, месяц, год или, или какой-то период, оно будет ее окрылять, и состояние ее будет души лучше. Э, ну, однозначно, женщина, которая... Э, о, о том, что каблуки вредны, я думаю, не спорит никто. И нигде, ни в литературе, ни в какой информации, никто вам из тех, кто каблуки носит высокие, не скажет, что это приятно, полезно именно для здоровья, mm -hmm. кроме морального удовлетворения. Что со стопой происходит? Стопа теряет свою нормальную опору, опорную функцию. То есть она, если в норме стопа должна быть как рессора и при ходьбе mm -hmm. работать вот именно как рессора, то при вот таком положении опорная функция идет только на передний отдел стопы и функция рессоры утрачивается. Но на самом деле изменения за счет вот этого, происходит изменение за счет нарушения нормальной опорной функции. Изменения в стопе происходят довольно медленно, чтобы там произошли изменения в суставах, разделились артрозы суставов. На это уходит не один год. А вот то, что сразу женщина почувствует, это вот кто сейчас у нас вы можете встать или у нас перед экраном кто сидит мужчина мужчинам это будет более понятно потому что они на каблуках не ходили попробуйте встать и подтянуться на носочках только не тянуть руки кверху а руки опущены внизу сразу почувствуешь напряжение в определенных местах позвоночника идет как ну, именно напряжение это будет поясничное, это будет грудной это будет шейный отдел то есть позвоночник, если в норме имеет S-образную форму, угу. то на каблуках за счет изменения центра тяжести вот эти вот естественные изгибы, они усиливаются. То есть усиливается искривление, нормальное физиологическое, но и, то и, он еще, больше, он еще так. больше изгибается и в шейном, и в грудном, и в поясничном отделах. В итоге, что мы получаем? Женщина может это и не связывать ни с каблуками, ни, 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 ни с походкой. Но это могут быть, начиная от головных болей, утомляемости, сонливости, головокружения, слабость. Это может быть и нарушение зрения, нарушение слуха. То есть все то, что связано с шейным отделом позвоночника. С шейным отделом позвоночника и нарушением кровообращения в этой области. Если грудной отдел, то это будут такие проявления, как мы видим при нейроциркуляторных дистониях. Это, да, это вот различные нарушения э, нормаль, нормальной иннервации и кровообращения во всех органах. Может проявляться по-разному. Это может быть и различные сердцебиения, приступами. Это могут быть различные спастические и э, другого характера боли э, в животе. Э, они могут быть связаны с разными органами. Причем да. в таком состоянии человек, когда бывает, это может быть влияние на погоду, на какие-то метеоусловия, на раздражить, на какие-то психологические факторы. Вот. А причем в таком состоянии, если сделать обследование нашими обычными стандартными методами обследования, ну, там рентген, УЗИ, кардиограмму, чаще всего изменений никаких в органах обнаружено не будет. Потому что в первую очередь это, они идут на уровне функциональных нарушений. Происходит почему так? вот эти вот изгибы избыточные в позвоночнике, когда возникают, организм должен их как-то удержать, удержать в равновесии. Удерживается за счет того, что вокруг вот этих вот избыточных изгибов мышцы напрягаются. Если мышцы постоянно в напряжении, они постепенно переходят в состояние спазма. Состояние спазма переходит постепенно в состояние фиброза. То есть мышцы уже теряют свою эластичность, упругость. И когда по позвоночнику рукой проведешь, ты чувствуешь ощущение плотности, мы говорим иногда как каменные мышцы. Вот именно. Причем это происходит не только на стопах. Это происходит во всех отделах позвоночника, о которых я говорил. И э, отсюда происходит вот выше перечисленные нарушения. Если брать поясничный отдел, да, это проблемы с малым тазом и <coughs> э, толстый кишечник и так далее. Э, вопрос закономерный: почему у одних бывает, у других не бывает? Я хотіла Потому просто сказати, що... що моя мама вона все життя mm, на да. переборах ходить. Але проблеми зі спиною дана. Е, повторяю, не обов'язково будуть проблеми зі спиною, болі в спині. Це можуть бути всі вищі перечислення, на яких я сказав. Е, е... Знаєте, В продовження не. теми е, є питання від тих, тих хто зараз дивиться, е, з сайту ranok.5.ua. Е, до якого віку категорично не рекомендується носити шпильки і чим це загрожує підліткам? Ну, лучше, конечно, до возраста, когда еще э, формируется, и, и когда еще идет рост организма, идет костный рост, до угу. этого возраста, конечно, лучше шпилек избегать, потому что… А ты, э, ну, женщин до 18 лет. Э, если э, вот эти вот изменения, деформации в осанке происходят в возрасте до 18 лет, они тогда просто могут оставаться уже потом на… всю життя, а ніж потім не справляються. І ще одне цікаве питання. Якщо взуття на підборах шкідливе для здоров'я, то чому на взутті немає відповідного застереження? Без ГМО. Це, наприклад, як на сигаретах. Це, мабуть, питання не до мене. Хоча факти маються такі, що не в нашій стороні жінки, які травмувалися на шпильках, вот, или же получили какие-то заболевания в результате ношения такой обуви, обращались в суд и выигрывали. Судебные иски. Да, такое, такое бачит, в, в мировой практике есть, бывает. А яка тоді безпечна висота? так? Для ну, там, 5 см чи 6 см різний різні, різні дані. І чи це від росту людини? Однозначно, конечно. Относительно, здесь относительная высота шпильки. То есть, если мы на маленькую ножку ее поднимем на 12 сантиметров, нога просто будет на шпильке висеть. То есть, чем выше угол наклона, тем. большая опасность и травмирования, неустойчивости, и большая опасность развития различных осложнений со стороны позвоночника. Потому что вот эти вот изгибы, о которых мы говорили, они просто будут усиливаться. Наиболее оптимальной высотой, которая ну, она признана всеми ортопедами, mm -hmm. это новость, я не, новостью не говорю, это где-то около 4 сантиметров. 4 на весь? Да, 4 сантиметра, но это именно комфортная. Ком комфортная высота, которая расслабляет стопу. Здесь каблучок выступает в виде такого подпружинящего рессорного фактора. Вот 2-3 сантиметра, это мы рекомендуем людям даже после травм, после перенесенных переломов, вот именно для восстановления свода стопы. Мы же так уж наводили данные, что, обу, что взуття на плоские подошвы, как сейчас модные балетки, так с дуже-дуже очень -дуже тоненькой подошвой шкириной, оно тоже выявляется шкидливой. Ну, здесь, наверное, э будет зависеть от качества именно этой обуви, вот если и от того, по какой поверхности ты ходишь, потому что если именно как балетки эти это тоненькие совершенно подошвы и ходишь по э, неровной поверхности, вот конечно ложка будет предохраняться от этого напряжения и будут какие-то... Ну, в общем-то... А лучше, танкетка, как лучше, на, что, на, на платформе? Танкетка тоже меняет э, стиль, меняет вот этот вот стереотип движения. Мы говорим иногда, да, ну, как, шутя, говорим, он как, как цапля ходит. Почему такое происходит? Потому что женщина, чтобы идти на высокой подошве, она должна высоко поднимать ногу. И она и именно как вот такая красивая птица выглядит. Это тоже не есть... Э, полезно для, для позвоночника в первую очередь. А, Пытающая глядачка. А, «После различных травм, переломов или чи вывихов чи можно с высокое взлетение, шпильки или платформа. Смотря какая травма, смотря как стопа восстановилась. Э, Но ну, опять-таки все рекомендации остаются теми же. Если восстановился э, свод стопы полностью, вот, то это уже индивидуально. Конечно, в таком случае я бы посоветовал подойти к врачу, ортопеду, ортебрологу или ортопеду травматологу и посоветоваться в каждом случае индивидуально. Что... А есть и... а какие-то физические вправы, так как и можно? Вот, например, там женщина пришла на работе, сидит, ну, ей треба в ней деловой стиль, ей треба выглядеть гарно. Она может, как як, якось, я не знаю, там, крутить ножками под столом тихенько? Значит, э... Катя пославить... шрам, однозначно, женщины, которые не хотят отказываться, естественно, когда чувствуешь на себе внимание мужское, внимание начальства, продвижение по службе, а это шпильки всему этому способствуют. И понимаешь, что женщина от этого отказываться не будет. Я, конечно, хотел бы вот в первую очередь обратить внимание, что если есть такие проявления, о которых я говорил, вот, голова болит, есть утомляемость, есть головокружение, есть какие-то проявления со стороны сердца, со стороны внутренних органов, вот это вот не затягивайте, не ждите, когда будет стопа болеть, когда уже на стопе разовьются деформации, что пальчики разлезутся Но криви это в кость, было. или, ну вы сами о них говорили, или разовьется варикозное расширение, то хотя бы как минимум Упражнение обязательно. Вы пришли на так работу... Я как вправо, хочу просто. Нужно переключить мышцы на другую работу. Когда идет женщина на каблуке, у нее определенные мышцы, которые не приспособлены для этого в нашем организме, они напряжены. Mm -hmm. То есть нужно переключить... Іх їм дать отдих і включить в роботу інші е, мирця, які приспособлені для нормальної ходьби. Добре, дякуємо так. за інформацію, пане Олександр. Просто вже на жаль обмежені обмежені часом. часом. Ми сьогодні шукали компроміс між модою, здоров'ям і зручністю. З нашим гостем це був Олександр Гура. Він ортопед, травматолог, вертебролог клініки медіком.